Всем привет! Вот, в общем, выехали на рыбалочку. Получилось вот так вот приехать уже по темну. Вот сегодня будем открывать сезон по налиму. Вот так, сейчас вот располагаемся. Тихонько вытаскиваем вещи из машины, собираемся и в путь. Вот сегодня приехал на рыбалку с Денисом. Ребят, всем привет! Приехали на открытие сезона по налиму. Надеемся на хороший клев, так как погодка сегодня, конечно, не предрасполагает Не на лиме и рыбалке. Да. Но мы думаем, ближе к ночи будет морозец, а может быть этот налим активизируется. Да, попробуем. Попробуем. Главное... Но у нас в любом случае сейчас рыбалка разведка, поэтому будем посмотреть. Так, с наживки у нас сегодня черви навозные и такие земляные белые. Вот. Карасик вот такой вот. Вот такой вот карасик искровский. О. Будем делать нарезку из него. Так. Ну, в общем. И еще это нарезка бель. Бель еще есть, там сорожечка. Что там, сорожка еще? Сорожка, елец. Елец. Вот, в общем, нарезка карася, нарезка бели и черви. Будем пробовать. Подсак взял с мелкой ячейкой. Вдоль берега можно мелочь половить. И вот на мелочь может даже судачок взять. Также хочу лягушонка, может быть, поставлю. Есть вариант поймать головля. Хотя вот на такой пучок червя тоже можно головля поймать. Сом-то навряд ли, наверное, сом уже не будет ловиться, а? Даже лещ может тут на такой взять. Вот такая вот красотища, ребята. Вот, Денис, сойдет, смотри. Нормуль. Огонь. Во. Я думаю, налим понравится. Огонь. Так, сейчас нарезочку сделаем. Во. Вот так пойдет, да? Да пойдет, что? Самое главное, шкурку в двух местах проколоть, чтобы держался. Опа, раз шкурку, два шкурку. О, кошак. О, на рыбу пришел. Да. Это хороший знак. Будет сегодня налим брать, значит. Да. Посмотрим, короче, если кот пришел на рыбалку, значит, хороший знак, да? Да он не ору. Черный кот, зараза. Ну, он перешел там нам дорогу, в принципе. Да у меня черный кот, и что, он мне каждый день 500 раз переходит дорогу. О, вот такие вот насадочки, ребят. На нижний крючок нарезку с карася, на верхний таких червячочков. Так. Так, ребята, идем забрасывать первую донку. Подлещик. Вон прям в этом. Сейчас мы их поймаем. Ты далеко от берега? Далеко от берега? Примерно на середину. Примерно, да. Что у тебя? Есть. Красноперчик. Красноперчик даже есть. А у меня тут вот так вот. Так. О, деликатес. Да, лапчик даже есть. Нет, ельца. Так, а я сейчас сделаю бутик. Бутик сделаю.
Блин, как бы его насадить, он здоровый. Ой, надо будет тебе башку отломить. Сейчас бошку. Без башки? Вот, прям и саму бошку, знаешь? Ну вот я тоже думал, сам бошку. Я вот не знаю почему у нас я ловил либо на бошку, либо на хвостик. Ну вот я тоже на голову. На серединку не это. Смотри, вот так нормально. Ну так нормально. Она Я жесткая. обычно по-другому. Вот Я она, обычно через рот и она в жесткая, сторону не вылетит. ноздрей. Ну да. Так, Вот понятно. так, да. И на червячка тоже. Не, я сейчас это бутерброд сделаю. Вот так вот. Черви как для привлечения. Ну, мне кажется, он сейчас на червя даже может быть и лучше Не будет может брать. быть, а видишь, Тимур говорил, или нарезка, или червь. Все, больше ни на что не хотел. Понятно. Он может сейчас похолодает, он будет на нарезку брать лучше Да. на живца. А вот сейчас еще пока не так холодно, И видишь, что на еще? червячка. Сейчас достаточно мелкие экземпляры только оттаяли. Ага. Поэтому они как бы на червяк. Интересно, сом уже все, наверное, Да, к конечно. зиме готовится. Да, он уже на ямах высох. На ямах, и может клюнет. Навряд ли, конечно. Ну, блин, сегодня Ну, если под нос так-то еще не попадет. совсем, блин, холодно. Может быть. Может, саменок взять. Мы сейчас, наверное, вверх по течению вдоль берега попробуем. Тут рак свалил уже. Ну-ка, Денис, смотри, я тебя сейчас, а то за ухо зацепил. Вот, вверх. Вдоль берега немножко. Да вон белый кусок. Ай, дай. Он чует, наверное. О, Да вон давай ему. на. Он трется, ты чё? Зажавшийся. На. Держи, дуй, ты чё? Да он просто... Держи. На. Это рыбак, Да на, держи. это рыбацкий кот, он просто Давай. так пришел. О, попер. Пожелать. Он просто пожелать удачи нам пришел. На, удачи пожелать пошел. Да. Это хорошо. Так, подожди. Вдоль берега. О, Поклёв. ребята, первая поклевка. На крайнюю левую. Вдоль Как берега я его стоит. вытаскивать буду сейчас? Давай. А ты посильнее можешь фонарик включить? О. Нету? Как же так, Денис? Куда же ты ручку доделал от катушки? Потерял, хотя как будто что-то шевелится. Шевелится, может, сидит мелкий. Может, груза. Рыбаки. Горе рыбаки. Ничего нет, да? Да я пока это, я так не смогу ощутить. Первая хвостая поклевка. Че, съел вкусно, что ли? А? На тебе еще вот. Чаечек у нас тут греется. Тут смесь трав всяких целебных. Все, сейчас немножко подзаварится и будет перекус. Сейчас мы сальцо
Пожарим. Опа. Ребята, вот такая вот красотища. Сейчас будем жарить. Опа. О, нифига горит. Прям чуть сразу загорается. Нормуль, короче. Горячий такой. Не, я так не буду. Я буду вот так вот. Ну, давай все сюда выкинь. Давай. И все. Потому что я знаю, что я горячий не люблю. Петошный. Но только ты, сала моей мечты. Да. Сальцо, огонь. Помидорчики. Помидорчики, это все хорошо. Лучочек. Чтобы не заболеть. Ночь холодная уже. Мы на работе. Каждый день. Так, насадил братана. Сейчас попробуем на живую рыбку. Так, черви почти целые все. Нарезку снял и насадил живца. Денис наловил живца под саком вдоль берега. О. Ерша сейчас насадим мелкую. Че? Ёрш такой, какой надо. Ага. Как по заказу. Я сейчас его за губы насажу. Протыкай прямо между ноздрей ему. Да вот, нормуль. Сопливый. Чтобы еще не слетел. Не должен. Недалеко от берега. Тут у меня стоит сверху черви, а на нижнем крючке ротан. Вот может на братана и клюет. Кстати, неплохие поклевки были вот сейчас. Так, в общем, уже минут 10, наверное. Небольшие такие подергушки. Вот. Давайте попробуем подсечь. Нет, ничего. Ничего нет. Сожрал братана. Да, забирай. Окунька можно насадить. Ребята, поклевочка. Есть. Есть. А, коряга. Зацеп, блин. Все, какой? Нижний оборвал. Короче, все целое. И верхний, и нижний. Отцепил. Ну смотри, видать, не червя брал. Червя? Да. Этот вообще целый. Ну, блин. Ну червя, видишь, это. А? Запомнил где? Да, я Червь. недалеко от берега кидал. Блин, а был. Сначала и раз, хоп, что-то было.
Ребята, на червя клюнул. В-любом на червя ерша бы он содрал, он там держится чуть-чуть. Поклевка хорошая. Да, поклевка на лиме была. Сколько времени, Денис, посмотри. Чтобы знать, видишь, он начал брать с какого времени. Ну, у нас время 22:32. У нас вот на нашем месте, ниже по течению, он начинал брать с 10 часов. Ну вот тут тоже, видишь, с 10 считай. Ну и сначала прям сразу была поклевка. И вот с 10 две поклевки. Там выше, он только темно начиналось, он сразу начинал брать. Бывало. Может попал, то что сейчас, видишь, после перезаброса, считай, сразу. И на тот, и на это, может, Я попал вот не хорошо. понимаю таких рыбаков, которые один раз забросят и сидят и ждут. Думают, налим сам придет. Чем чаще ты перезабрасываешь, тем Ну да, на любой рыбалке больше так же. возможностей. О, красотища. Ёршик целый, видишь, даже это живой. Чаечек. По второму кругу кипятим. Один уже чайник почти что выпили. Вот сейчас второй все кипит. Опа! Ребята, Да зачем? на меня Вот, только нет. наверное. Давай вот на. Эксперимент. Сейчас окунька ВДшкой сбрызнем. Вот. Пускай впитает. Он дохлый уже. Ну после этого он точно дохлый. Да, наверное. А нет, смотри, шевелиться начал. Да, это Да, смотри, что, блин, ожил. зелье. Он сейчас это нанюхается. И начнет брейкданс танцевать. Да, там на дне вообще не стоит. Короче, я сейчас тоже это вытащу. О, есть! Сидит! О! Вот он! Сезон открыт. Блин, заглотил, а? И не от... На ерша. Да. Хотя это... Можно попробовать отпустить. Да. Так, в общем, ребят, открыли сезон, налимчика поймали. Вот такого вот. Ну, не знаю, крючок вытащили. Сейчас отпустим, попробуем. Надеюсь, выживет. ВДшкой брызгали окунь, сейчас вытащил вот в таком состоянии. Без хвоста. Ну, ВДшкой он же не пахнет. Ну это для тебя не пахнет, а под водой. Ну, он может, просто кто-то пахнет для рыбы. кто-то покушался на окуня. Да. Блин, смотри, как это фигачили. Да я видел. Сколько времени-то у нас? А, да, ровно 3:30. Ну все, в общем, ребят. Да я с ребятами разговариваю. Ну все, в общем, ребят, это. Так поклевок больше не было. Несколько подергушек так небольших. Вот. Ну, пока нечем было заняться. Ну, пару раз чай кипятили еще. Пока нечем было заняться. Берег обкопали. Немножко место подготовили. Так вот, нижний уровень. Вот такой верхний уровень. Вот. Вот так вот немножко расширили место. Вот. Ну, в общем, вот такая вот рыбалка. Сезон открыли. Я думаю, еще
поедем мы на налимчика. Еще поймаем здоровых налимов. Вот, в общем. Ребята, всем пока. Пока. Вот, в общем, да, всем пока. Всем удачных рыбалок. Хорошего настроения, счастья, здоровья. Вот, ну и увидимся на водоемах.